Свист под капотом – это не ремень, это мембрана маслоотделителя. Клиент обратился с жалобой на характерный свист, похожий на подсос воздуха. Проверили. Причина в поврежденной мембране маслоотделителя. Да, можно заменить только мембрану. Это бюджетно. И в этом случае мы пошли именно по такому пути по согласованию с клиентом. Но по-хорошему, правильнее менять маслоотделитель в сборе. Почему? Да потому что корпус со временем деформируется, а старая крышка может не обеспечить герметичность даже с новой мембраной. А это значит, свист может вернуться. Мы всегда предлагаем клиенту выбор. Главное честно объяснить последствия и не навязывать лишнего.